Весь год трудился я не зря, пора в дорогу мне. Последний лист календаря остался на стене. Скажите, пожалуйста, а вы верите в Деда Мороза? Конечно, господи, конечно, верю. В детстве верил. Игрушки я беру в поход. Всех актюбинцев поздравляю с наступающим Новым годом и желаю им все самое лучшее, чтобы было все благополучно и благосостояние, чтобы повышалось актюбинцев. Гостил я летом у ребят и видел наяву зеленый лес, зеленый сад, зеленый. А вы верите в Деда Мороза? Ну, мы с детских лет учились во времена Ленина, Октябрята, Пионер. И тоже это в школе учились. И сказали, что вот Дед Мороз принесет вам подарок. И до сих пор мы уже теперь дети выросли, теперь внуки. И внукам тоже говорим, что Дед Мороз, будешь хорошо учиться, хорошо вести. Дед Мороз тебе подарки принесет. А вы скажите, вы в Деда Мороза верите? Ну как? На дворе есть мороз, значит мороз. К сожалению, эту дверь нам не хотят открывать. Сказали, что в Деда Мороза и Снегурочку категорически не верят. Ну что ж, зато календарь достанется кому-нибудь другому. А мы пойдем дальше, пойдем. Зеленый сад, зеленую траву. Меня в дороге солнце жгут. А ты веришь в Деда Мороза и Снегурочку? Да. Ну а мы, в свою очередь, хотим подарить тебе вот такой календарик. На север я везу тепло улыбки детворы.